Домашний, я купил еще доктора Пеппера. Симатта. Ты что делаешь? Джоджо, я сорвался, сижу Джоджо смотрю. Ты забыл, что было на собрании неанонимных зависимых. Остальное аниме говно, только Джоджо. Я не анимешник. Сядь и сам посмотри, Жажа не аниме. Ну ладно. Ктулху, я схожу в гости к домашнему и Джоджи. Где они сейчас живут? В отеле при казино. Много не употребляй, к 11 будь дома. Хорошо. Пацан в белом костюме ведет себя как-то по-гейски. Охуел. Что? Это Бучератти. Он такой красивый. Хочу стать таким же. Фигли он облизывает сына Диа. Ну блин, норм тема. Я тоже лица друзьям лижу. Привет, ребята, а что вы делаете? Смотрим Джоджо с Джоджей. Ой, да я же только что видел этого чувака из телевизора. Бучератти. Где? Он вошел в соседнюю комнату. Мы должны к нему сходить, я хочу с ним встретиться, пусть меня с ним поселят. Аркадий, отведи нас к нему. Ну ладно. Даною не тайкутсу. Имашиха дарека нока анамеру дароу. Вот он. Та пиздёж. Она таха даре деска. Бля, не пиздёж. Бучератти, она та накаара и румен кара не риметае. Хэку. И хангео девака нимас. Ты же мой муж. Как ты можешь лизать лицо другому анимешному педику? Извини, не слышу тебя через свои эйрподсы. Ну ты и тварь. Я бы ушел, но мне интересно, что будет дальше. Хитобан чуваташи анамеру, Бучератти. Мьяку гата дамару маде намеру йо. Домашний. Ереман. Я подаю на развод. Забери из номера свое барахло. Я платил за номер, ты забирай свои плакаты и диски с хентаем. Справедливо. Даною нахайша ханата дез, Джоджо. Не просите меня о помощи, когда снова будете зависимы от аниме. Аркадий, может, хочешь присоединиться к нашему облизыванию лиц? Нет, спасибо. Я лучше домой пойду. Привет, Ктулху. Ктулху. Ты где, Генри? Может, пошел к Володе и Гусю? Алла, Володя, Ктулху случайно не у тебя? Нет. Ну ладно. Ну может он скоро придет. Пойду немного потрепую, пока Ктулху не вернулся.